Кровь детям. В областном центре службы крови до Всеукраинского дня противника культуры стартовала акция Віддаємо творчу кров». Потребность в компонентах крови существует постоянно. Каждый день э, лечебные учреждения берут у нас достаточно большое количество крови. И э, сейчас, как и во многих других областях Украины, существует проблема нехватки доноров поэтому я призываю всех откликнуться э, на наш призыв поучаствовать в этой акции сейчас эта акция она приурочена именно э, именно к деятелям культуры. но душе мы все творческие люди немножко и мы можем сотворить добро таким образом по результатам сверки сумка диспансером за 9 месяцев этого года на учете состоит 140 страдающих онкологическими заболеваниями. Ежегодный диагноз рак устанавливается 25-35 детям. Из примерно 400-450 госпитализаций каждый год это 70% детей с онкозаболеваниями. И даже имея весь арсенал медикаментов, которые необходим для достижения ремиссии выздоровления детей, невозможно обеспечить адекватную терапию без обеспечения заместительной терапии компонентами крови. Необходимо, чтобы компоненты крови Це і эритроциты, обідню лейкоцитами, свежезамороженная плазма і аферезные тромбоциты. Взяти участь в акції запрошують всіх охочих. Центр служби крові працює з 7 ранку до 8 вечора по буднях із 8 до 16 години у суботу. Процедура триває близько 40 хвилин. У першу чергу кров отримують діти Сумської обласної дитячої лікарні.